Судя по тем ингредиентам, которые у меня находятся на столе, вы догадались, что готовить мы будем сегодня с вами тирамису классический. Как всегда, полный рецепт вы увидите в описании к ролику, а я начну готовить, и все ингредиенты, которые у меня есть, уже вымерены, взвешены, посчитаны, помыты и доведены до необходимой температуры. Молодцы итальянцы, хорошо поют, хорошо танцуют, вкусно готовят, прекрасно. Да, у них еще солнца много.